Добрый день, дорогие пекари! Сегодня будем печь с вами вот такой красивый и вкусный хлеб. Это хлеб кукурузный. Я уверена, он вам понравится. И даже вот здесь видно, да, видите, он желтенький внутри за счет кукурузной муки. Давайте приступать. Не забудьте подписаться на мой канал. Здесь мы печем хлеб на заквасках и на дрожжах. Я многое рассказываю, учу вас домашнему хлебопечению. Мой канал вам будет обязательно полезен. Подпишитесь и поставьте лайк этому видео. И приходите ко мне в Telegram, ссылка есть в описании. Давайте начинать. Кукурузный хлеб начинаю с заварки кукурузной муки. Здесь 200 граммов муки. И она у меня стояла в довольно влажном месте, немного слежалась, ее нужно просеять. В муку вливаем 320 граммов кипятка и быстро, энергично, как следует вымешиваем эту заварку. Накрываю заварку крышкой и оставляю ее минимум на 30 минут. Если за 30 минут она не остынет, значит я оставлю ее подольше, потому что горячую заварку в тесто добавлять нельзя. Прошло у меня 45 минут, заварка остыла, стала такой температуры тела, вполне годится. Сейчас будем замешивать тесто. Для теста понадобится 30 граммов сахара, 14 граммов соли, 120 грамм воды, 30 граммов сливочного масла, конечно же, опара базовая, пшеничная, 100% влажности. В описании оставлю ссылку, как сделать базовую опару. Чуть она у меня уже начала перебраживать, но еще не опала. Можно использовать 330 граммов базовой пшеничной опары, 120 граммов воды, 400 граммов муки пшеничной. Выкладываем сюда заваренную кукурузную муку, всыпаю сахар, соль и сразу все сливочное масло. Начинаю замес на минимальной скорости, примерно минут 5-6. 6 минут замеса истекли. Смачиваю руку, снимаю тесто с крюка. Тесто получилось тепловатым за счет того, что все-таки у меня кукурузная заварка была остывшей, но не холодной. И сейчас я накрою это тесто крышкой и уберу его на 40 минут в холодильник. После охлаждения теста возвращаем его на замес. Время где-то 7-8 минут. Начинаем на минимальной скорости, и через 2 минутки можно увеличить скорость. Смотрите, как красиво начало замешиваться тесто. Мука разбухла от добавленной воды. И замечательно оно сразу начало собираться. Тесто у меня домешивается. Осталось 2 минуты. Взяла подсолнечное масло, смазываю миску. Выкладываю тесто из дежи. Вот такое классное получилось. Очень красивое. Замечательный цвет за счет кукурузной муки. Нежная текстура за счет сахара и масла. Руками приведем тесто в порядок. Округлила. Укладываю его в миску. Комнатная температура у меня сейчас 22 градуса тепла. Оставляю при этой температуре, можно до 25 градусов, на 2 часа. Пока тесто бродит, сделаем смазку для него, для хлеба, вернее, 2 грамма дрожжей прессованных. Добавляем 40 граммов муки, ржаной, обдирной муки. И вместе с дрожжами разминаем. 1 грамм соли и 50 граммов светлого пива. Перемешиваем. Это топпинг, которым будем смазывать поверхность нашего будущего хлеба. Размешайте хорошо, чтобы дрожжи растворились. Накройте крышкой и оставьте на столе бродить. Через 2 часа смотрим на тесто. Ого, мощно оно у меня подошло. Можно даже не стучать по дну. Сразу все видно. Берем муку пшеничную, подсыпаем на поверхность теста. Подсыпаем на стол. Нужно взвесить тесто. Выкладываем. Прекрасно вышло, какое разрыхленное. 1415 граммов, то есть по 700 граммов у меня будет одна порция. Отделяем половину. Сделаю предформовку небольшую, округление. Просто соберу тесто в один объем. Подпыляйте муку на поверхность, чтобы оно не прилипало, потому что оно более липкое, чем обычно пшеничное бывает. И второе точно так же. Также чуть-чуть муки на поверхность и оставляем. Даем им полежать минут 15. После отлежки можно приступать к формовке. Присыпаем руки мукой. Подхватываем тесто-заготовку, переворачиваем. Делаем небольшую дегазацию и дальше формуем как батон. Заворачивая тесто рулетом. И на каждом витке мы тесто как бы заклеиваем. Да, получился такой батончик.
подбить ему края. Так, подхватываю заготовку, перекладываю ее на бумагу и формую вторую точно так же. Переворачиваю, чуть-чуть дегазируем, начинаем от себя, заворачиваем и запечатываем каждый виток. Получается батончик. Тесто очень нежное, поэтому прокатывать его по столу, как мы обычно сделаем с батонами, не очень хочется. Подхватываем при помощи скребка, укладываем. Получилось две вот такие прекрасные заготовки. Накройте чем-то большим. Я взяла пластиковый таз и накрою тазом. Оставляем на 30-40 минут при комнатной температуре. Через 30 минут возвращаемся к нашим заготовочкам. Берем смазку нашу, она прекрасно забродила. И аккуратненько кисточкой, густовато, чуть воды, чуть-чуть пожиже ее сделаю, чтобы можно было кистью нанести. Наносим кисточкой. Не очень толстый слой. Наносим без пропусков равномерным слоем. Нанесла смазку. Дальше снова накрываю тазиком. Оставляю еще на полчаса. Духовку включила разогреваться до 240 градусов. Хлеб я буду выпекать с пароувлажнением. Немножко, совсем мало кипятка на дно. Буквально 30, может быть 40 граммов. Ставлю в духовку и не убираю на протяжении всего времени. Хлеб расстоялся, увеличился в размерах. Сейчас отправлю выпекаться 5 минут на 240 градусах. Потом убавляю температуру до 210 и допекаю еще 30 минут. Пеку на своем стальном листе. Лист разогревался 30 минут. Большая лопата позволяет мне сразу ссадить 2 или больше хлебов на выпечку. Закрываю. Пришла пора доставать хлеба. Достаю по одному. Все-таки лопата поменьше, для меня удобнее. Очень горячий, еще тяжеловато его держать. Но очень красивый получился. Красиво потрескалась корочка. Вот тут чуть-чуть большеват разрыв, но не критично. В общем и целом внешний вид у него очень классный. Мне нравится. Замечательный, красивый, привлекательный хлеб. Надеюсь, на вкус он тоже очень хорош. Но пробовать будем тогда, когда он полностью остынет. Ну и давайте разрезать. Хлеб у меня не то что остыл, он у меня уже сутки пролежал. Все, он не вот свежайший. Режется очень мягко, очень нежно. У кукурузного хлеба всегда очень нежный и очень приятный вот такой желтоватый мякиш. Он мелкопористый, потому что мука кукурузная безглютеновая, она не дает пленок и мешает, естественно, пленкам пшеничной муки глютеновым развиваться. Поэтому мякиш вот такой мелкопористый, но при этом он очень-очень нежный, очень приятный, пружинистый и очень нежный на укус. Смотрите, как режется, как масло. Этому хлебу уже сутки. Он долго сохраняет свежесть, свою шелковистую структуру. У него легкий запах кукурузной каши, можно так сказать. И очень приятный мякиш. Смотрите, какой он нежненький. Замечательный. На вкус чувствуется кукурузная мука. И знаете, она чувствуется такой сладостью приятной. Очень приятная корочка. Хрустящая, очень тоненькая. Однозначно рекомендую вам этот рецепт. Очень вкусный, очень нежный хлеб с необычным привкусом, с нежной, хрустящей, очень красивой корочкой. Хлеб не только нарядный, но и замечательный на вкус и красивый по текстуре. И приятный на укус, что тоже важно. Подписывайтесь на мой канал, не забывайте ставить лайки. Приходите на другие мои ресурсы. Обязательно подписывайтесь в Дзен, Телеграм, чтобы оставаться на связи и продолжать общаться. Всем вкусного хлеба. Делитесь этим видео с друзьями. Пускай домашних пекарей становится больше. Ну а мы с вами испечем еще много всего интересного.